Здравствуйте, с вами Ирина Воловик, и я очень рада приветствовать вас на своем канале. И тема сегодняшнего видео – кашель у детей. Самый такой простой метод, это самый бюджетный, так надо сказать. И к тому же еще, чем нравится этот способ приготовления микстуры, так скажем, для детей, потому что эти продукты у вас всегда есть дома. Это лук и сахар. И все, больше ничего не нужно. Настолько просто, абсолютно средство натуральное, и детишкам можно уже от года свободно давать. Еще нужна будет баночка. Ну, я беру вот такую небольшую баночку с крышечкой обязательно, чтобы где-то поместить было эту микстуру. Итак, что нам нужно для этого? Да, и это, конечно же, от кашля, именно от простудного кашля. Это не имеется в виду какой-то аллергический кашель. Здесь уже не нужно путать. Это разные абсолютно вещи. А если ребенок простудился и кашляет, причем, когда вот начинается простуда, то кашель сухой такой очень хорошо помогает именно вот от сухого еще кашля. Вообще нужно лечить сразу, как только ребенок начал кашлять, сразу и начинайте лечить. Итак, что я делаю? Я взяла 2 луковицы, и их нужно мелко порезать. Ну, насколько мелко, насколько получится мелко. Но обязательно нужно резать, а не тереть на терке или мясорубки пропускать. Порезала я лук, и теперь мне его нужно переместить в баночку. Резанный лук я переложила в баночку и буду засыпать сахаром его. Нужно размешать, чтобы сахар перемешался с луком. И теперь баночку накрываю крышкой и оставляю прямо на столе, для того, чтобы лук пустил сок. Прошел час, и смотрю, что получилось в нашей баночке. Видите, уже сахара нет, потому что сахар вытянул сок у лука и сделался такой сиропчик. Вот этот самый сиропчик как раз и нужно употреблять при кашле. И обычно дети, несмотря на то, что это лук, они, в общем-то, нормально принимают и не сопротивляются этому лечению, потому что сиропчик ведь сладенький. И если ребенок совсем маленький, годик-полтора, то нужно давать вот по пол чайной ложечки, где-то 5-6 раз в день. Конечно, после еды лучше давать. И если ребенок уже постарше, то можно и чайную ложечку давать. Если еще старше, значит, можно и столовую ложечку давать. Я вам хочу сказать, что лекарство это очень эффективно. Несмотря на то, что очень простое, очень бюджетное, копеечное буквально, делается 10 минут. И желательно его делать на ночь, потому что за ночь оно хорошо настоится, много будет сиропа и будет хватать на целый день этого снадобья. Спасибо, что вы смотрели это видео. Ставьте лайки, пишите комментарии, задавайте вопросы. Всего вам самого наилучшего и здоровья вашим детям!